Ну что, теперь можно и по 5 капель за дембелей. Хорошие ребята были. Пошли. Товарищ полковник, Ну, что-то не хочется. не понял. Заболел, что ли? Мгм. А ты? Че? А я не, Павел Андреевич, сейчас не могу. Работы много. А вот это правильно, в общем-то, правильно. Это по-нашему. Мгм. Первым делом мы испортим самолеты. Ну, а водка-то от нас никуда не убежит.